Рад явиться на то место, с которого стартовал. Я фактически я майор запаса, но был и выполнял функцию рядового. Скажите, пожалуйста, сколько времени вы в плену? 118, 119 дней. А где вы попали в плен? Ну, и Иловайск. Иловайский. Иловайский котел. Были в подвале СБУ в Донецке. Нас, россияне, вот теперь я им передаю, если это будет возможность, привет подполковнику Лисице, который дал слово офицера советской красной этой русской армии, что они нас не сдадут в ДНР, потому что если там были сведения, что если мы попадаем в руки ДНР, то они нас отправляют домой только по частям. А, а то с вас русские брали в плен? Да, нас разбили русские, нас стреляли прямой наводкой. Значит, 173-й десантный полк и не знаю, какой полк танковый. Я ехал в последнем заключении колонны, я могу только одни сказать. Я, честно говоря, вы понимаете, что войны я не ощущаю. Я еду, я вижу, я вижу фильм. Передо мной взрываются машины, все горит. И я не могу понять, что, что это кино. Я, я еду за рулем и вижу кино. Я в шоке, честно говоря. Я не знаю, как нас не подбили. У меня был автобус. И самое обидное, что вы можете же представить, они говорят, что мы, мы каратели. У нас были первая машина, я видел КАМАЗ с красным крестом на борту, с ранеными. Первый выстрел в кабину, чтобы остановить машину, второй в кузов. И все раненые горели. И две машины с ранеными были подбиты в числе первых. Мы ночь переночевали в поле, ага. наутро поднимаемся. И смотрим, колонна машин едет. Выскакивают люди, стали на колени, все говорят, смотрите, за нами приехали, наши приехали, потому что на коленях стоят молятся. Подъезжают эти машины, оказывается, это они настолько нас боялись, что оттуда метров 500 они уже стали на положение стрельбы с колена. И уже боялись, что мы... Что, говорит, ну, про нас было, конечно, разговоры, что мы же мы каратели, мы же мы людей едим, мы девочек едим живые. Да, в общем, это, я, честно говоря, как у людей до этого доходит сознание, я не понимаю. Ну и они подъезжают, и, и первое, что было, строится. А потом он объявляет, там такой метра два мужик, командир их, говорит, вы, вы есть рабы ДНР. Значит, мы вас предупреждаем, что малейшее ваше движение, вы же понимаете, что стреляем без предупреждения. Значит, вот ваши машины грузится. И мы вас везем в гости в Донецк. И в Донецк завезли нас в СБУ и сразу в подвал. Когда вы были вот в плену, какие-то работы? Потому что информация доходит, что вы какими-то какими работами занимались. Значит, у нас именно батальон Донбасс. Дело в том, у нас разделили. 25 человек осталось в подвале. Угу. А 66 уехало в Илывайск на восстановление. Они там так хотели показать, что вот угу. Донбасс восстанавливает то, что сам разрушил. Как бы. угу. Хотя по нас стреляли градами, а, а мы разрушили. Ну, то, а... то есть, те, кто в они там какие-то работы делали? Правильно? Они восстанавливали там, стекла стеклили, говорят, ну такое, помогали работникам, то убирали, мусор уносили, такое. Да. То есть, вас там кормили как, раз в день, три, два раза? Два раза в день. Раза в день да? Значит, в десять утра и 8 вечера угу. сами ходили, получали. Поначалу так можно было, а, а под конец, вот буквально месяц, так мы уже оставалось, мы уже не могли все это съедать. И суп давали уже, и, и приправа хорошая. Уже, то есть нормально кормили? Да? да, я вам говорю, не то что нормально, уже отказываюсь от еды. Хлеба уже, сначала было хлеба батон на 10 человек, а, а вот сейчас батон на двоих. Какие и у вас планы? Лично у вас, Ну Какие могут быть планы? Неужели вы думаете, я брошу ребят? Меня вот буквально вчера мы уезжали, у меня этот, который нас в списке составлял, говорит, ну ты старый, значит. Обычно меня, меня все доставали, ну ты поперся еще, ну ладно, молодые, а ты что сюда поперся? Год назад чем вы занимались? Я частный предприниматель, в Черкасах занимался предпринимательством, ну бросил все, конечно, уже я банкрот, конечно, все уже Раз, разворовали, как говорится. Ну ничего, будем начинать Смотри, не пропадем. З, зло, зла мы на них не таим, потому что что злиться? И у них там свои проблемы. Они мне говорят, что вы сюда приперлись. Я говорю, что я сюда, Потому что я на своей земле нахожусь. Это наша земля. Но это тоже наша земля.